Всем привет, с вами Лучший Лавр 2006. Сегодня у нас будет стирка светлых вещей. 30 градусов, 600 оборотов в минуту. Все, машинка уже налила воду. Идет, скажем, процесс насыщения. Так, смотрим, что у нас воду она нагрела. То есть 30 градусов, как бы. То есть 30 градусов.
промежуточный отжим. Промежуточный. Скажем, промежуточный отжим. Сейчас у нас промежуточный отжим. Сейчас у нас промежуточный отжим. Сейчас у нас отжим промежуточный. Сейчас, держу ее. Держу ее. Удерживать надо, чтобы не улетело. Сколько она минут стирается? Ну там где-то 40. Отжим на видео. Так, видео, запись идет. 12 минут. Запись идет. Отлично, запись идет. Даже, между прочим, даже хорошо. Так, сейчас у нас процесс насыщения. То есть такое быстрое покручивание, это насыщение процесса. Сейчас у нас видео идет хорошо. Это режим насыщения. Функция, она есть у стиралок LG. Это как турбовош, в принципе. Это как функция турбовош называется. Так, видео уже 13 минут идет. Хорошо. Могу сказать отлично. Отлично. Поэтому... Второй промежуточный отжим перед полосканием, второй. Но я люблю стирать на коротких режимах, кастомный цикл. Кастомный цикл 40 минут, скажем, 40 минут цикл. Цикл длится 40 минут.
Процесс насыщения. Функция. Насыщение, как у стиралок вообще. Тоже вот у стиралок очень есть. Здесь быстрой стирки насыщение. Что очень хорошо. Вещей. Могу сказать. А там, если вы боитесь испортить вещь, оставьте лучше короткую, если вы боитесь испортить вещь. Ставьте лучше короткую. Мой вам совет. За 30 минут она вам все отлично постирает на ура просто. То есть как функция TurboWash 360. Сегодня, как и говорил, стираем на бабушкиной стиральной машине бекон. О, нифига себе! Соцлоки! Нифига себе соцлоки какие! Нифига себе соцлоки! Нифига себе вода с пеной, соцлоки! Мега соцлок! Просто мега соцлок! Поддержите лайком вот это вот. Мега соцлоки, поддержите, пожалуйста, это видео лайком. Если не трудно. Это жесть. Товарищи, это просто пипец, товарищи. Товарищи, это пипец. Но это сработало пенообразование такое. Соцлоки. Дичайшее.
пенообразование дает. Это все из-за полотенца. Из одного мокрого полотенца вот такое вот пенообразование. Пену сбило. Полотенце. Вот она сбила пену. Сейчас он кондиционером смочится. Не будет больше таких соцлоков дичайших. Товарищи, это пипец полный, товарищи. Не, слава богу, что вода с пены не полезла, слава тебе, Господи. Это спасло. Это ватерлоки с пеной, скажем, ватерлоки. Соцлок. Это соцлок все. Вину признал. Одно полотенце. Соцлок этот. Что с тобой? Где же я? Да, я держу. Потом у меня к тебе есть предложение. Да. Чего? Да вот, В машине, посмотри, что-то у меня не работает. да я потом, да, сделаю тебе. Держи. Да. Ну, вроде ничего, нормально. Просто болтается. Да, не страшно. Ну, бывает, прыгнет. Да. Не ровно. Да. Ну да. Ну, пляж, потому что... О, отлично. Да. Это наград баранку принести. Да. Сколько? 2? Ну, можно 2, да. Ну, так, чай или А? чай? Как чаю, конечно же. А? К чаю мне надо. Чай? Да. Да. Хорошо, наверное, чай пора. Хорошо. Ой, это вообще, товарищи. Дрожит. Какой слив? Это тот же завершающий. Что, кончается, что ли? Да. Первая была какая-то длинность. Ну да. Первая какая длинная была. А это ты какой поставил? Это 30 градусов, да. Тоже.
Хорошо, хорошо. Давай. Да, ребята, товарищи, был мега-соцлог, могу сказать. Был мега-соцлог. Соцлог просто. Сейчас, ребят. Всё, мы уже видео заканчиваем. Сейчас. Сольет воду.